На сельское хозяйство Новгородской области за последние 4 года пролился золотой дождь. Регион из-за природно-климатических условий никогда не считался развитой сельскохозяйственной территорией, и тем ценнее достигнутые результаты. Министерство сельского хозяйства называет новгородские свершения на профильной ниве головокружительными. Это огромный отряд наших людей, а туда входит 159 сельскохозяйственных организаций, 400 крестьянских фермерских хозяйств, там 181 тысяча личных подсобных хозяйств, только семей 181 тысяча людей, которые сегодня занимаются и живут с продукцией сельского хозяйства. И, конечно, эти все люди готовы сегодня работать. С начала своей работы в регионе губернатор Сергей Митин поставил задачу сделать агропромышленный комплекс приоритетной отраслью экономики области. Так и вышло. На сегодняшний момент сельское хозяйство динамично развивается. Вложения в него растут год от года. Если в 2007 году аграрии получили из бюджета всех уровней 278 миллионов рублей, то в текущем году для развития сельского хозяйства выделен 1 миллиард 300 миллионов. В прошлом году по темпам роста сельхозпроизводства Новгородская область первая по России. Такие результаты стали реальностью благодаря реализации инвестиционных проектов и внедрению в сельскохозяйственное производство инновационных технологий. За последние 4 года инвесторы вложили в экономику области 8,5 миллиардов рублей. Всего в сельском хозяйстве Новгородского региона реализуется сейчас 26 инвестпроектов. Чтобы привлечь капитал в агропромышленный комплекс, областная администрация разработала целый ряд привлекательных для инвесторов условий. Это снижение и даже освобождение от части налогов. Если раньше традиционной отраслью сельского хозяйства Новгородской области считалось молочное животноводство, то теперь лидерами стали предприятия птицеводства и свиноводства. Построенный с нуля птицекомплекс «Белгранкорм Великий Новгород» уже стал одним из крупнейших отечественных производителей мяса птицы. В октябре на предприятии был запущен репродуктор. За год он должен выпускать до 60 миллионов инкубационных яиц. Теперь на предприятии действует замкнутый цикл производства мяса птицы. Новые технологии вводит в производство и Великоновгородский мясной двор. Летом 2011 года здесь создали цех, где полуфабрикаты подвергаются шоковой заморозке. Срок хранения такого мяса – 2 года. Новгородский бекон также использует инновационные технологии и реализует масштабный зерновой проект на территории 4 районов области. Его цель – самообеспечение фуражным зерном поголовья свиней. Для этих целей предприятие освоило 12 тысяч гектаров залежных земель. В 2010 году область впервые покорила рубеж в 100 тысяч тонн по производству мяса. К концу этого года сельхозпроизводители планируют улучшить этот показатель еще на 30 тысяч тонн. Если не сбавлять темпы, то в скором будущем новгородские бизнесмены смогут побороться за пальму первенства с главным конкурентом на этом рынке – Ленинградской областью. Мы наступаем им серьезно на пятки. И, в общем-то, вот если наши планы будут выдержаны, мы к 2016 году должны выйти примерно на 220 тысяч тонн мяса всех видов. Это, конечно, небывалая цифра для Новгородской области. В 2011 году Новгородская область стала лидером на северо-западе по производству картофеля. Новгородские земляные яблоки востребованы в Санкт-Петербурге. Уже подписаны первые договоры на поставку 15 тысяч тонн картофеля. И это только начало. В области принята специальная целевая программа для поддержки пчеловодства. В Батецком районе запущен завод по производству меда. В перспективе Медовый дом станет лидером на рынке страны по фасовке этого продукта. В ближайшее время Новгородскую область ждет возрождение садоводства. В Старорусском районе заложены промышленные фруктовые сады, где уже высажены 22 тысячи морозостойких яблонь. В ближайшие 10 лет на территории области должно появиться 1500 гектаров садов. Это позволит региону стать одним из крупнейших центров промышленного садоводства на северо-западе. Продукт этого проекта имеет огромную перспективу. И самое главное, этот рынок, он никогда не насытится, он будет всегда развиваться. Треть населения Новгородской области живет в сельской местности. И подъем агропромышленного комплекса был бы невозможен без улучшения качества жизни на селе. Регион активно участвует в реализации федеральной целевой программы «Социальное развитие села до 2013 года». И благодаря этому, а также собственной целевой программе, 503 семьи сельских жителей уже получили жилье. Строительство новых домов ведется сейчас в каждом районе области.
В Министерстве сельского хозяйства отметили, что таких инвестиций за короткий промежуток времени не было ни в одном регионе страны. Успехи сельского хозяйства ощущает на себе и каждый городской житель региона. Благодаря развитию собственного производства минимальный набор продуктов питания обходится жителю области дешевле, чем соседям со всего северо-западного округа.